Всем привет! Это прогноз погоды на АТВ. Будет ли нас баловать погода в воскресенье 2 февраля? Узнаем прямо сейчас. По прогнозу синоптиков, в северных районах все еще солнечно. Днем минус 24, ночью минус 32. Скорость ветра 4 метра в секунду. В южных районах малооблачно. Днем минус 19, а ночью минус 29. Порывы ветра до 5 метров в секунду. В западной части Бурятии солнечно. Днем минус 15, ночью минус 29. Максимальная скорость ветра 3 метра в секунду. В Улан-Удэ солнечно. Днем минус 17, ночью минус 27. Ожидается усиление порывов ветра до 7 метров в секунду. Смотрите прогноз погоды на АТВ. Всем пока! Если при выборе нового жилья для вас важно выгодное местоположение, то строительная компания «Байкал» поможет вам. Основное преимущество компании – удобное расположение комплексов. В пешей доступности есть все для комфортной жизни. Открыты продажи квартир в ЖК на улице Боевая, 47-й квартал. Скоро откроются продажи в 102-м микрорайоне. Поможем в оформлении всех видов льготных ипотек во всех банках. Отдел продаж находится по адресу улица Бабушкина, дом 1, корпус 1, вход с торца здания. Телефон 607 047. Строительная компания «Байкал». Квартира мечты, когда все рядом.